Thank <music> you. Дитяче читання відіграє важливу роль у житті дітей, навіть набагато більше, ніж читання у житті дорослих, стверджують фахівці. Книжки, які читають у дитинстві, запам'ятовуються майже на все життя та впливають на подальший розвиток дитини. Із книжок діти дізнаються про дружбу, про добро і зло та моделюють поведінку героїв у повсякденному житті. Про цікавинки своїх перших книжок далі розповідатимуть малята 13-го садочку. такая есть такая книжка классочная, а него Надо отдать Это умывальник разговаривает. Умываться надо. Про колобка, про красную сапочку, про майдадыра. И еще и сейчас смотрю книжку, которая там раскрываешь, там буквы, там буквы написаны, и там и, и животные показаны. Мама, она мне читает сказку, всегда загорелся кошки дом. Тушие кошки дом был Тому що кот, той, той котик, котика, він ходив і шов свічками, а двері запалилися. От коливав двері, потім він йшов а двері на свічку, він запалився. І приїхали пожежники. потушили кошки дома. Владик, скажи, пожалуйста, а чему вчиться каска? Чтобы Щоб дети учились читать, чтобы пожала не было, никто не делал пожал. Спасибо, принцесса, с Аладдин. Ну, кто такой Аладдин? Мастер. Всех спасал. От сладея. Книжки я не читаю. А мама тебе может или папа, или бабушка кто-то читает? Бабушка у меня заболела. Я не хочу книжки читать. Интересно. А что интересно? Играться интересного колобка. Красную сапочку, Майда дыра. И соп мыться. И соп и не быть грязным, чтобы постель не убегала. И соп игрушки не убегали. И, и посуда. И, и, и сказка была последняя. Колобка и лисица съела. Коза делиза Застик mm -hmm. плакал, потому что коза делиза заслал его дом, его вихнала про боягу, про принцессу, про цареву, про королеву. Она она с принца. Это когда та девочка там бегла до Баба-Яги. А Баба Яга это была а, назвали ее тетка это была Баба Яга. А когда уже в конце муж расседился и выгнал Баба-Ягу. И жили они очень О, счастливо. Я бы хотела прочитать букву Рей. Букву Бы и ты. Скажи, пожалуйста, а нужно вообще читать? Да. А почему? Зачем люди читают? Зачем они учатся читать? Чтоб в школу ходить. Чтоб научиться читать, пойти в школу, читать, учиться. Тоже. Там, там читать книжки, книжки уже читать, там взро до взрослых, чтобы я все понимала. Чтобы хорошо говорить. И показать своим учительницам, как они уже говорят хорошо. Ну как ты считаешь, нужно вообще уметь читать? Почему? Чтобы знать все. Я, я азбуку учу с буквами. Вы любите вообще читать? Да. Любим. А давно научились читать? Мы учимся. А как ты считаешь, нужно вообще читать? Почему? М -м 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 -м. Учиться. Что? -то чтобы когда мы захочется себе почитать, можно уже будет читать. Читать надо, чтобы научиться буквы считать. А я уже умею, я знаю только букву О и А. Больше не знаю никаких. Ну, знаю Б. Нет, не умею читать еще. А как ты считаешь, надо учиться читать? Да. Потому что скоро, скоро в школу. Дома читаю. Расскажи, что ты последнее читал? Последнее? Ну, я, я не помню, что читал. Книжки. Про танков. Там война. про танков, про самолетов, про гонки. И, и все. Никакую не вспомнил. Букварики. Я от этих букварики читал. У меня дома есть букварика. Там есть какой-то букварик есть. Вот такой, что это буква написана, буква А, буква К, буква С и буква М. Даже М, моя, моя буква М начинается, первая и последняя. Да, там надо читать МА, МЫ, еще мне нравится книжечка. меня про... есть эта книжечка про собачек. Мне это нравится книжка больше всех книг. Там есть овчарки, пуди, всякие там еще собачки с, картинками. О, овчарки породы нормальные, такие шустрые. Нормальные. И а у Пуди я, ноги такие пушистые. Там такса, так, что-то такое, все. Я, я уже наизусть знаю буква, буква Л и буква К. Наизусть. я это кар картинки смотрю. когда я дома, то меня мама читает. ну, энциклопедию всякие. Ну, о динозаврах. Я люблю динозавров, и у меня книжки про динозавров. Ну, букварики и такие азбуки. Азбука и букварик, это там есть такие цифры и разные буквы. Я сказки не знаю. Я знаю только сказки по мультикам. Только сейчас я забыла сказки.